зарубите себе на носу, что вы должны молчать и слушать, что вам говорят. Всем привет, народ! Приехала ко мне очередная посылочка. В посылочке находится у нас гайковерт Heimerdinger LB267. Вот. Не так давно кто-то меня спрашивал, есть ли в планах обзор на данный гайковерт. Я ответил, что есть. Ну и вот, собственно говоря, этот момент настал. Видите, посылка тут уже и белпоштой заклеена, и чем только не заклеена и переклеена. И тут 45 каких-то тут наклеек. Так, ну не суть. Значит, вот так все это дело у нас упаковано. Заказана была только тушка без аккумулятора. Вот такая вот, друзья, инструкция. То есть Heimerdinger LB267. И как мы всегда помним из предыдущих обзоров, они клали сюда инструкции такого общего характера, где ничего ни про что не сказано. Здесь же, видите, инструкция уже все расписано, подписано и показано. Но, к сожалению, видите, русского языка как бы здесь и нету. Вот, сколько страничек. Не понял. А вот вам и русский язык, пожалуйста. Что значит? Надо смотреть внимательно инструкцию. Так, ну и что у нас по инструкции сказано? Значит, квадрат 1,2 дюйма, скорость без нагрузки 2300 оборотов в минуту, я так понимаю, максимальная скорость третья, да? Номинальная скорость удара, значит, 2200 не оборотов в минуту, а ударов в минуту. Тут немножко ошибка у них. Здесь же этой ошибки нет. Максимальный крутящий момент от 1000 до 1050 ньютон. Вот тебе и здравствуйте, пожалуйста, ближе. Здесь то же самое. И, конечно, меня терзает смутное сомнение, что столько он может дать. Вы все помните, что у меня на обзоре, значит, собственно говоря, так, давайте по порядку. Есть скоба. Скоба, я думаю, все понимаете, куда ее пришпандорить. Либо слева, либо справа. Вот сюда. Для подвеса куда-либо. На ремень. Но не советую. Штука довольно-таки увесистая. Так, ну и начнем с наших баранов. 1000 ньютон. Вы все помните, не так давно у меня было на обзорах гайковерт DV-Tech на 800 ньютон. Вот точная копия, полностью металлический корпус. Здесь внутри на двух демпферах все это дело у нас крепится, на 4 резинках, да. И на двух вот этих вот винтах. И точно такой же был на обзоре у меня Meki Bor. Вот, все эти гайковертики справились со своим заявлением 800 ньютон. Вот, за что им, конечно, огромный респект. Ну, а здесь заявлено 1000 ньютон. Но у тех гайковертов, вы все помните, были площадки контактные под Фэнгбау. И аккумулятора хорошего у меня под Фэнгбау, ну или с большей емкостью, просто в наличии не было. Проверить, сможет ли он что-то еще. Ну, а данный гайковерт мы с вами, наверное, будем тестировать вот на данном красавчике, да, 6 ампер-часов, аккумулятор, то есть полностью заряженный, все, как говорится, дела. Можем, конечно, и на этом, но я думаю, это уже засильно для него будет и затяжело, поэтому ограничимся, наверное, 6. Ну, по ходу видео, в принципе, посмотрим. Так, пока же, давайте сделаем контрольное взвешивание нашему чудному девайсу. Видите, я уже новыми весами обзавелся даже. Те благополучно умерли. Так, ставим. 2 килограмма, будем говорить 70 грамм. Весит просто тушка без аккумулятора. Аккумулятор, наверное, взвешивать не буду, хотя, потому что у каждого-то он будет разный. Кто-то крутит 12-кой, кто-то 6-кой, а кто-то 2-кой, там что-нибудь мелкие болтики пыжит, да? Ну, давайте ради прикола с 6-кой посмотрим, что нам да как это все дело покажет. Без 5 грамм 3 килограмма, пожалуйста. То есть довольно такая увесистая штука. Кому интересен вот именно этот аккумулятор, то он весит 929 грамм. А кому интересен 12-й аккумулятор, 1280. То есть почти как эта туша. И мы получим в сумме, сейчас я новые весы, наверное, утупаю, 3 килограмма 350, будем говорить, грамм. То есть очень, друзья, тяжелезная вещь на таком большом аккумуляторе. Вот с этой 6-кой он как бы тоже не легкий, но как бы уже меньше 6 ампер для такого гайковерта
как заявлено, на 1000 ампер, на 1000 ньютон, я думаю, ставить не нужно. Так, что касаемо теперь по сборке. По сборке вообще претензий ну никаких нет. Даже глазом вам на камеру, конечно, может быть и видно, хотя тоже я смотрю, что не особо. Даже глазом шов не виден. Вот в чем прикол. То есть настолько все плотно подогнано и классно. Вот все это дело обрезинено. В руке опять же лежит как влитой. Просто класс. Вот видите, имеется фонарик. Конечно, фигня полная фонарик, но вот бывает меня по ночам, по вечерам и спасает. Суть в чем, приезжает человек там заклеить колесо. Вот, ну и чтобы не открывать гараж, там уже не перегоняться, свою машину не выгонять и не загонять его, я просто на улице все это делаю. И вы знаете, этот фонарик довольно неплохо помогает в откручивании колеса. Так, с фонариком разобрались. Давайте разбираться по скоростям. Значит так, первая скорость на закручивание. Дальше едем. Вторая скорость. И дальше едем. Третья скорость. Вот так все это дело работает. 3 деления — это у нас зарядка аккумулятора. Очень хорошо, когда нет в аккумуляторе, допустим, индикатора заряда. Ну, здесь у меня есть индикатор, а бывает, что нету. То ориентируемся, значит, по этому. Ну, конечно, такой себе посредственный индикатор, но хоть как-то, да. Так, далее, левые обороты. Скорость с автостопом. То есть, видите, при постоянной скорости, сейчас, секунду, при постоянной у нас ничего не горит, а при скорости с автостопом 3 полоски. Ну, а теперь постоянная скорость. Вот как-то так. Так, ну и что, давайте измерим мы заявленные 2300 оборотов. А мы все с вами знаем, что у китайцев, как всегда, все эти заявления оказываются почти на 1000, на 800 оборотов меньше. Ну, собственно говоря, давайте... Ты смотри, снял аккумулятор. Зачем я снял аккумулятор? Давайте все это дело и проверим. Проверять будем на моей подопытной головке хром-молибден на 18. Меточка у нас есть. Значит, для того, чтобы вам показать... Так, давайте сразу мы включим... Ага, давайте мы проверим, есть ли память. Итак, у нас третья скорость. Снимаем с аккумулятора, делаем разрядку, ставим на аккумулятор, запускаем. С третьей скорости запустился. Переключаем на первую скорость, запускаем, снимаем с аккумулятора, делаем разрядку, ставим на аккумулятор, запускаем. На первой скорости. Память скоростей есть. Это уже хорошо. Вот. Так, ну и теперь проверяем наши заявленные скорости. Давайте смотреть, наверное, с первой скорости мы с вами и начнем. Какие же обороты на первой скорости, так как в инструкции этого не написано. Написаны только обороты максимальной скорости. Включаем тахометр. Сразу проверю вот здесь, где метки нет. Убедимся, что головка не дает никаких искажений. То есть у нас на дисплее, вот так как и сейчас, должен быть нолик. Поехали. Убедились? Убедились. Ну а теперь измеряем обороты первой скорости. Поехали. Ну, будем говорить 1750 оборотов. Итак, переключаем на вторую скорость. Поехали. Ну, 2100 оборотов. Так, а третья скорость 2300. Всего лишь на 200 оборотов. Интересное разделение. Ну, давайте третью скорость. Третья скорость по заявлениям 2300. Посмотрим, сколько же она будет в реале. Поехали.
ну, будем говорить, 2250 оборотов. То есть 50 оборотов всего лишь у нас не хватает. И это на новом инструменте. Есть такая вероятность, что все там может что-то еще притереться, прикрутиться, да, и будет у нас 2300. Но и так, друзья, всего лишь 50 оборотов, это как бы ни о чем. Вот такие дела. Так, что теперь хочу вам сказать. Все вы, наверное, ждете, что я буду разбирать данный гайковерт. Значит, скажу вам следующее, что это уже не первый дубль моей этой распаковки, да, и я уже сделал запись, конечно же, пообещал всем разобрать, друзья, все разобрал, осталось мне только 2 болта открутить, вот этих вот. Открутил один, ну, 3 как бы благополучно открутил, а вот этот вот винт брал шестигранник, все у меня, видите, под руками. Вот шестигранник. Уже даже и подлезался этот шестигранник. Да ё-моё. Брал вот таким макаром шестигранник. Здесь у меня, видите, отверстие. И брал я вот таким макаром рычаг. И вижу, что, возможно, скрутится винт. И обломается. Поэтому сегодня вы, друзья, извиняйте, но это все дело будет без разбора. Боюсь я заломать здесь болт. Уже не дай бог, когда с ним что-то случится, у кого-то случится, да, и тогда уже надо будет просто разбирать. Ну, тогда надо будет разбирать, что-то химичить. А пока извиняйте. Вот, конечно, хотелось бы вам показать внутрянку, чтобы вы сравнили вот и с ДВТ-чем, который был у меня на обзоре, и с Микибором, таким же там, только по отверстиям немножко другой дизайн. А так полностью то же самое. Вот полностью металлический корпус. Ну, помимо рукоятки и задней крышки, в которой находится статор двигателя. Так, в принципе, все одинаково. Вот. Ну что, нам остается что? Одна забава. Пойти его протестировать, погонять на 1000 ньютон, посмотреть, возьмет, не возьмет. Честно скажу, есть сомнения, но поскольку не было у меня на этих ДВТ-чах и Микиборах аккумулятора побольше, а для Макиты, конечно же, есть, вот мы с вами это все дело и проверим. Ну что, пошли в гараж. Покрутим. Народ, поскольку мы знаем, что по ДВТ-чу и по Микибору, что они легко берут 800 ньютон, поэтому, чтобы не затягивать видео, мы с вами сделаем первый тест на 800 ньютонах. И второй тест на 1000 ньютонах. Итак, 800 ньютон, поехали крутить. Все в реальном времени. Все, как говорится. Так, а что у меня тут зажато? Все, чтобы было без обману. Итак, 800 ньютон, погнали. Опа, перебор, 809 ньютон. Ну и хорошо. Так, сейчас поменяем на 1000 ньютон. Оп. 1000 ньютон. Сбрасываем. Поехали. Так, где мой удлинитель? Да, тут повиснуть надо мне самому. Денис, не держи так руку, потому что, не дай бог, сорвется что-нибудь. Будет боля. Есть. Сколько? 1007,2. Ключ максимально 1000 ньютон. Поэтому 1050, друзья, мы с вами и не попробуем. Жалею я ключика. Так, убираем все. Аккумулятор я дозарядил до максимума. Ну, в принципе, я показывал вам. Берем головку на 32.
Левые обороты. Поехали. 800 ньютон. Вообще налегке. Ну давайте 1000. Неужели? Пожалуйста. То есть 1050 ньютон 100% данный гайковерт возьмет. Просто налегке, но правда на аккумуляторе 6 ампер часов. Так, ну и сейчас давайте, значит, такой тест. На каждой скорости закрутим и посмотрим, сколько он может закрутить на каждой скорости. С 1 по 3. Так, что ж я руками кручу, когда у нас есть гайковерт. Так, и, наверное, я эту откручу. О, и закручу легенько. Так, включаем. Первую скорость. Есть. Держим примерно 10 секунд. Поехали. Вторую скорость врубаем. Держим опять же 10 секунд. Третья скорость. Держим также 10 секунд. Ну а теперь будем смотреть, как он у нас и с какой силой зажался. Так, для этого развернем тиски, так как люди просили с подставочкой все это делать. Развернем тиски в другую сторону. Зажмем. Опа. Ну что, поехали, наверное, с первой скорости смотреть. Так, 1, 2, 3 у нас так было, Денис, да? Угу. Так, я перестану. Так, труба. Чтобы медленнее все это дело нам давить. Так, Денис, фиксируй. Сколько? 498,6. Почти 500 ньютон. Первая скорость. А мы с вами помним, что всего разница, по-моему, на 150 оборотов между 3 и 4 скоростями. Ну, посмотрим. Ой, между 3 и 4, между 2 и 3. Так, вторая скорость. Едем. Сколько? 868 ньютон. 867,9. Да, давай-ка я больше откручу. Опа. Чтобы было свободно. Так, и третья скорость. На третьей скорости тут под 1000 должно быть, по идее. Раз такая мазь пошла. Итак, поехали. Ровно ты. Ух ты, что-то было такое. Вот, ровно 1001 ньютон. 1000 ньютон, 1/10. Вот такие дела. То есть 1000 он смог открутить. Сколько там было? 1009, да? И 1000 он смог зажать. Вот, друзья, никаких я вам тут секретов не таю. Вы все сами видите. Можно сказать, в реальном времени. Вот, конечно же, ключ я нигде не проверял. Как купил, так и показываю. Сертификат был приложен. Ну вот, как есть, так говорится и есть.
Единственное, давай посмотрим на наши резьбы, что тут все писали. Смазки у тебя валом. Покажи, Денис, что тут смазки. Я бы сказал, нету от слова совсем. Блестит на камеру сильнее, чем глазом. Просто, друзья, не знаю, где тряпку взять чистую, но это просто не смазка, это просто уже отработка с стольких откручиваний и закручиваний. Вот, просто грязь. Это не смазка, если вы не верите. Да, народ. Так что если бы Микибор и ДВТ, если бы, вернее, у меня был аккумулятор помощнее, то, возможно, и Микибор, и ДВТ возьмут эту 1000, да. А здесь он 1050, но мы с вами видели, так 100% возьмет. Прикольно. Вот, одинаковые гайковерты, но с разными батарейками. На этом будем с вами закругляться. Сегодня на обзоре у нас был Heimerdinger LB267. Друзья, извините, что я его не разобрал, не показал, но я вам все показал, как бы объяснил ситуацию, что возможен залом болта. А с ним мучиться мне как бы не особо хочется. Все, на этом всем спасибо. Ссылка в описании. Данный гайковерт был куплен на AliExpress. Вот. Есть, наверное, они на Озон, на Валберес. Вы уж сами смотрите, что, где, почем и где дешевле. Всем пока. Все, кино не будет. Электричество кончилось.